Клавиатура, которая выдержит твою игру в Elden Ring. Это Monsgeek M1W. Без преувеличений, это самая тяжелая клавиатура, которую я держал. Вес составляет 2 кг, и она вправду выдержит все. Цельнометаллический алюминиевый корпус. Строение Gasket Mount, а значит флексит. Аккумулятор на 6000 мАч с хорошим качеством кейкапов, с голубыми кремовыми свечами от Акко. Из особенностей она является одной из самых быстрых клавиатур по 2,4 Гц. Еще и Bluetooth и провод есть. Установлен Plate Mount стабилизатор, в комплект входит PCB Mount, то есть крепится непосредственно к плате винтом. Про RGB не забыли, и волюме тоже можно покрутить. Monsgeek M1W – клавиатура, которая пригодится тебе, чтобы пройти свою любимую игру, переживет все твои нервы и поможет подкачаться. Ну а тебе спасибо за просмотр, тут все о клавиатурах, подпишись.